еще морской пейзажик. Тоже, блин, наверное, крымский. Любимовка. Как окрестности Севастополя. Тут терракотовые склоны. Очень живописные. У нас глина такая желтоватая, охристая. А там она вот английская красная, если брать по цвету, либо такая. Или охра красная. Красная-красная. Никогда такого не видела. Но очень живописно смотрится. Конечно, склоны такие интересные попали на картину. Экзотика для нас.